Сегодня с нами директор гуманитарного штаба Рината Ахметова Александр Вишняков и генеральный директор футбольного клуба «Шахтер» Сергей Балкин. 28 февраля вооруженные люди пришли на Донбасс-арену и блокировали ее работу. Также одновременно была заблокирована работа абсолютно всех пунктов выдачи во всех городах и подконтрольной Украине территории Донбасса. Нет, 28 числа вооруженные люди заблокировали работу гуманитарного штаба на донбасс арене и во всех пунктах выдачи. На сегодняшний день мы не знаем, что происходит с нашим имуществом. У нас нет доступа к помощи. Пункты выдачи обещаны. На момент блокировки и работы гуманитарного штаба на Донбассе и в этих пунктах выдачи у нас осталось порядка 70 тысяч наборов выживания для взрослых и детей. У нас нет доступа к документации, у нас нет доступа к брендированной одежде, у нас абсолютно нет доступа для того, чтобы мы могли сегодня вести дальнейшую деятельность. На данный момент все входы-выходы заблокированы вооруженными технический персонал, офисные работники, они также не могут, не имеют возможности попасть на небосарен. Только возможен вход дежурных смену. Чтобы понимать дежурные смены, как бы роль и задача это предотвращать, если вдруг возникнут аварийные ситуации. Также 28 февраля вооруженные люди проникли на территорию спортивно тренировочной базы «Шахтер», вывели всех людей, опечатали все имущество, все здания, сооружения, поставили свою охрану. И, э, на данный момент э, база Керша находится под полным контролем вооруженных людей. Если говорить о инфраструктуре э, футбольной академии, которая находится сегодня в Донецке, там тренируется около 200 ребят, то также были неоднократные попытки контакта с нашими людьми, которые работают на этих объектах со стороны представителей самопроводной республики с целью, чтобы каким-то образом повлиять на работу данных объектов. К счастью, пока все нормально, дети продолжают тренироваться, но если на наши рабочие процессы будет какое-то влияние, естественно, мы будем вынуждены остановить работу, и весь учебно-тренировочный процесс 200 детей тоже будет остановлен. В некоторых СМИ я считаю, что вот зашкли свет, это победа. Знаете, это не победа. Самая главная победа будет тогда, когда на стадион вернется шахтер. Когда там услышат где-нибудь линии когда эта арена будет переполнена людьми. Вот тогда будет настоящий победа. А то, что происходит сегодня, к сожалению, этот момент отдаляет. И нам надо сделать все возможное и невозможное, чтобы прежде всего люди продолжали получать гуманитарную помощь, а шахтер вернулся на Донбассы.